Це як аналізувати поведінку якогось дикого звіра, Виходить і покупає всій команді пива. За нього виручити можна ну мільйонів 35 мінімум. Это було це було хуліганство в чистому вигляді, то що він зробив. В роздягальню Тоттенхана заходи в лужний. Це трагедія, насправді. Всем привет. Ребят, судя по нашему внешнему виду, вы поняли, чему посвящена эта программа, потому что мы вчера днем совершенно спонтанно решили, а не прислушаться ли нам к вашим пожеланиям и не посвятить эту передачу полуфиналам Лиги Чемпионов. Не зря я так разумею, потому что я этот пиздец, никто нас не знает. Мы сейчас просто сидим и думаем закрыть эту лавочку, пойти поспать, не знаю, попить кофе, может быть, еще немного. Но... Ми спробуємо, подивимось, що за цього вийде. І заливайте з нами. У нас буде сьогодні, звісно, пару гарячих тем, посвящених українському футболу. І підписуйтесь, тих, хто ще цього не зробив, вдруг. Ну і наш партнер фанспорт, букмекерська контора, готує новий конкурс. Так що можете йти за посиланням під відео, реєструватись, тренуватись, готуватися. А ми поки що будемо добувати свої ставочки. Минулого разу ми ставили на Аякс. трішки не повезло. Ну і в чорту, це Тришки. Лігу Чемпіонів, не будемо на неї ставити, повертаємось до українського футболу. Давайте про твоє черга. В двох останніх матчах «Динамо» «Заря» забивались по 5 голів, і давай поставимо на те, що в наступному матчі заб'ють обі команди. Центральний матч туру, обидві да. заб'ють 2 11. «Динамо», сподіваємось, буде грати в експериментальному составі, «Заря» хоче отомстити за все зниження. Я буде. ставлю 700. А коефіцієнтик? 2-11. Точно є. Ну що, давайте почнемо з Ліверпуля. Мій любимий Ліверпуль закамбечив 3-0. Але в першу чергу я б хотів, напевно, сказати про Барсу, тому що вона вже не перший рік, вже скільки там 3 роки, жахливо грає на виїзді. Одна перемога в усіх матчах плей-офф. Різниця голів 2-15. Вдумайтесь да, шокіруюча це... статистика. Да, чому... це, це вже якась така серйозна тенденція. Не може так, бути просто. От, так. ти не обращаєш уваги на це, правильно? Ти ж не вичленяєш, коли наблюдаєш за Барси, що іменно в гостях вона грає хреново. От э, потім дивишся на цифри і ти в шокі. При цьому вона могла і мала би перевертати цю гру на Енфілді. Достатньо було забити один гол, все. Ну ніхто після цього нічого вже не камбечив. Ти погоджуєшся на 15-й мінус там все повинно було Да. І оцей вихід 4 в 2, який запорог Альба. Ну от, от після цього казати, що в Ліверпулю десь там повезло, чи ще чи Барсі не повезло. Ну, ну просто язик не повертається. Човіки мали все самі вирішувати, самі запороли, потім в другому темі взагалі непонятно чим займалися, і отримали те, що отримали. Давай все таки про Ліверпуль. Таке впечатлені, що Барселона не поняла, куди вона приїхала. Спротив неї вийшла супер характерна команда, супер харизматичний тренер. И стадион, который Арсен Венгер однажды назвал самой раскаленной ареной в мире, единственный стадион, куда я вообще никогда не хочу приезжать. И мы решили поинтересоваться мнением насчет всего произошедшего у единственного украинского футболиста, который мало того, что играл в Ливерпуле, он еще и играл у Клопа, ну, естественно, это было в другой стране, в другом клубе. Это Андрей Воронин. Давайте послушаем, что он сказал вот буквально по свежим впечатлениям от матча ливерпуль Барселона. Конечно, все ожидали, что Ливерпуль не сдастся, зная, тем более я знаю тренером и зная Энфилд, что на Энфилде нереально сдаться, потому что болельщики будут тебя э, гнать вперед, а если ты не побежишь, они выбегут на поле и все равно тебя погонят вперед. Но то, что 3-0 э, они вернут, тем более 4 гола забить, я думаю, что э, в это единицы кто верил. Мне кажется, что они в этом году еще лучше лучше играют и сильнее, чем в том году. И исходя из этих двух матчей, они заслуженно вышли в финал. И я буду искренне болеть и надеюсь, что все ошибки, которые они в том году в финале допустили, сделали, что в этом году не будет. И кто бы не попал в финал э, из другой пары, я очень надеюсь, что они его выиграют. И выиграют ярко, так как, это, э, так как они играли вчера. А что касается тренера, он большая умничка, он знает, чего он хочет это его если я не ошибаюсь третий финал будет лиги чемпионов и я очень сильно хочу зная его лично и в том году перед финалом лиги чемпионов мы встречались вечером за день до игры встречались в гостинице разговаривали общались вспоминали наши времена еще вот. и я видел как у него глаза горели и любой тренер хочет выиграть лигу чемпионов поэтому я очень надеюсь что он выиграет и он действительно заслужил этого исходя из всех тех лет. Который он тренирует, и той пройденной работы во всех его клубах, которые он провел, он этого заслужил больше, чем, наверное, другие тренеры на сегодняшний день. Ты знаешь, я потом Андрея спросил, ты можешь расскажешь какую-то историю, ну как Клоп там вас мотивировал в Майнце? И он мне говорит, ты понимаешь, в чем дело? Когда я пришел в Майнц, Клоп был футболистом. Незграбным футболистом, плохим футболистом, говорит, мы играли на одной бровке и пихали друг другу, но ну, он мне как э, старик пихал, а я ему просто как, ну, грубо говоря, способный футболист, неспособному. И когда чувак стал тренером, все вообще изменилось. То есть это был реально, это был душа коллектива. Они там, когда пытались выйти в первую Бундеслигу, Андрей вспоминал, были моменты, когда они идут там после какой-то игры, человек просто говорит водителю автобуса, остановись здесь, выходит и покупает всей команде пиво. Заносит там авоську, грубо говоря. То есть за этого человека вже тогда, то есть коли он не какими-то знаннями, коли не було вот вот, как бы, сильных каких сильних мотиваційних приколов, він вже умел сплотить вокруг себе ну, команду. Слухай, дивись, неправильно пояснювати цю перемогу і клопа тим, що він ну він класний мотиватор. Давай якось детальніше розберемо, що шо, шо він в цій грі зробив, як він без салаха, і без Ферміна і без кіта. Зуми в такие створы, это. Мне кажется, надо исходить из того, что Вальверда все-таки был не готов к этой игре. Что я имею в виду? Лига Чемпионов это турнир, в котором, вне зависимости от результата первого матча, надо готовиться к каждой игре. Тут нельзя почевать на лаврах. Вальверде, скорее всего, просто и Барселона, усыпил результат первого матча. Давай вот честно просто. Там не, там не должно было быть 3-0: 3-0 это вообще не по игре. Могло быть и 4-0, <laughs> а, смотри, а, Ливерпуль больше владел мячом. Ливерпуль провел больше времени на третье поле Барселоны, чем наоборот. Ливерпуль создавал моменты. Если б Салах не попал в штангу, ну понятно, что все было бы иначе. И Вальверде, видимо, не понял этого. Он не понял, что по игре там не было такого тотального преимущества. И еще, как написала одна испанская газета, Бог в тот день был в храме, имеется в виду Месси. А в этой игре Бог прислал кого-то своего представителя просто на Энфилд Роуд. смерть людям, Прессинг Ліверпуля, це аспект, який, в общем-то, був ключовим. Ну про це всі говорять, да і якби було помітно, що вони дивили. Ну це було очевидно, какби тобі треба відігрувати стільки у Ти ти не можеш сидіти і чекати, поки Барселона зробить 200 пасів за одну атаку. Конечно, тем более, когда есть там такие футболисты, как Бускетс, который просто в первом матче давал идеальные вертикальные передачи, освобождая для Месси доли секунды для его пространства. Они очень-очень хорошо в этот раз тоже прессинговали втроем, как мне кажется, в первой линии, то есть и усложняли задачу Барселоне по... А Барселона, кстати, вот в прошлый раз, помните, был вопрос про 4-4-2. Барселона играла оба матча 4-4-2. Они играли в оборонительный футбол, это шок, но надо просто это признать. Это, а в атаке это была такая тики-така в своем худшем просто виде, такая под которую можно заснуть. Контроль ради контроля, без там, глобального продвижения вперед. Мне за здається, що что анализировать раціонально то рационально, этот матч, это злочин. Ну, потому что, ну, це анализировать поведение какого-то дикого зверя, да. Ну uh -huh. вот, как ты можешь анализировать там? Пристрасть, інстинкти, якесь безумство. Це було чисте безумство. Хіба що, от я би виділив два моменти: це два голи е, з чотирьох. Перший. Mm -hmm. Дуже показовий, коли мене забрав м'яч, коли Хендерсон прорвався і так далі. Тобто, це була така типова атака, ніби танк на максимальній швидкості. Mm -hmm. от, ну, от як ти зупиниш танк, який там 100 км? Так само тут, да? це неймовірне бажання, оцей характер, про який ми говорили, це перший гол. Це показує, що без цього, без цього тиску постійного, без зарядженості, ну неможливо, неможливо зараз у футболі якось грати. Але з іншої сторони, друг, четвертий гол, останній, він ще більш показовий. Да? оцей кутовий фантастичний. Я не вірю, що це була заготовка, ні, я думаю, ні, це тому, було абсолютно спонтанне рішення. Те, як Арнольд побачив, да? як він сообразил швиденько і виконав це все. Це доводить, що тебе може бути пристрасть, ти можеш тиснути, ти можеш ганяти, як не знаю, на, якому, на якомусь допінгу. Але якщо в тебе башка не працює, якщо вона в тебе не варить там котілок, ну все одно, Ты можешь не выиграть и не достигнуть своего. Вот тут заварил котелок. От, это от был момент тут... вообще, я еще раз говорю, из дворового футбола, это было хулиганство в чистом виде, то, что он сделал. Просто после матча с Кардифом, когда они там разыграли стандарт, очень интересно, люди подумали, что это прям такая актерская игра, что он и вот это вот исполняет. Все. И, конечно, это был из чистой воды просто инстинкт, абсолютнейший. Про канал. Давай более глобально о том, что изменилось в Ливерпуле. Казалось бы, результат тот же самый. Команда выходит в финал Лиги Чемпионов, но вот уровень... Я бы так сказал, какой-то прочности вообще совершенно другой. Что поменялось, на мой взгляд, два футболиста, которые, как в фильме Манибол, изменили все. Алисон? Это Алисон, да, естественно. И Ван Дейк, или Ван Дайк, как сейчас я уже услышал правильно его называть, но мы не будем да, в это вдаваться. Ван Дейк пришел, в принципе, в январе 2018 года. Он играл в финале Лиги Чемпионов прошлогодней. Но именно в этом сезоне, когда уже просто человек был влит в команду, мы увидели, что Появился футболист, вот, я не знаю, модельный, наверное, центральный защитник. То есть человек, который э, выбирает позицию, который быстрый, это огромная беда сейчас для современного футбола, быстрый центральный защитник, и из-за этого страдает прессинг, потому что если центральный защитник понимает, что он просто не э, сможет с форвардом в скорости тягаться, то он не будет э, подпирать как бы, эти линии, он останется сзади, будет э, разрыв. Я взагалі считаю, что Ван Дейк має быть претендентом на золотой мяч. С часив канавару, да, сдается, никто да. не не защитников. захисники. Матер Замара, еще можно сказать. Ну, устанет кто. І це реально футболіст ну, якогось космічного рівня по мисленню, по читанню гри. Він наперед знає, що буде далі. Да, це професор, професор. І як йому вдається в тих місцях опинятися, просто ну, такі враження, що йому років десь 70, знаєш, він на полі. От -от так мисля. Ми сьогодні ще будемо об этом говорити, але ми привикли к тому, що є защитники швидкі, а є умні. Ось вот це, реально, защитник Бу. швидкий, умний. Але я насправді вважаю, що є ще третій герой матчу, причому найголовніший герой цього матчу, якого не було на полі Енфілда, uh, да. І звати його Венсан Кампані. Uh, от завдяки голу, завдяки цій перемозі Манчестер Сіті над Лестером, Ліверпуль видав такий матч, тому що якби Сіті uh, зіграв нічию, я uh -huh. думаю, що Ліверпуль вже думав би про неділю. Він, він, він не розумів, що ну, не, не вийде. Напевно, тут а в неділю в нас прям на кону все. Е, а так, ну що втрачати вже. Правильно? Ну там ж, за все, програємо чемпіонство. Угу. Ну, давай, давайте тут кісь ми ляжемо. І от завдяки голокомпанії вийшов такий матч. Окей, давайте про Аякс з Тоттенхем. Це взагалі мені здається був не, не стільки матч, скільки якась війна дуже багато біганини, боротьби, якихось виносів верхової боротьби. Відповідно, дуже багато браку, тобто. Незважаючи на те, що сам камбек ще більш шикарний, вийувся, так? м'ячі відіграли за фактично тайм. І На последній, на последній секунді да. на рівні. А Лів... Ліверпуля було 90 хвилин. Але загалом мені здається, що сама якість гри була гіршою, і Бу... було помітно, що грають нижчого рівня команди. Я не все одно не розумію, як Тоттенхому це вдалося, тому що ну, здавалось би, все контролює Аякс. Там же народ жартует, что в перерыве в раздягальню Тоттенхэма в Лужный. Ну, вот, какие які, такие выражения, так. О чем я? Мы в дерьме! Мы в дерьме! Я во время чемпионата мира -го года с Вячеславом Грозным работал в качестве экспертов. И он мне много сказал в матче Швейцария, по-моему, Швеция. Мне до 15 минут, чтобы, глядя на футбол, сказать, какой будет результат. Он говорит, я чувствую, но я не знаю, я не могу это объяснить. И сегодня при 2-1 я решил написать ему. Патрол это. Ну как, просто мне стало интересно проверить, да. И я ему пишу, там, что подсказывает интуиция. Человек написал на два слова. Тоттенхэм пройдет. Могу показать. Требуем ему букмекерские конторы. Вот. И... Заход это чисто. И потом после матча мы как бы связались. И он был очень расстроен. Он был расстроен, потому что, ну я его понимаю. Если честно, когда Тоттенхэм забил третий гол, я сказал то слово, которое ты сказал в самом начале передачи. Я повторил его три раза, потому что это это трагедия, на самом деле. Потому что, понимаешь, это вот как любовь живет три года, а истории в Инстаграм живут один день. Вот эта команда, все понимали, она будет жить ровно один год. Да, это ее лебединая да, песня. Есть же Этой Шкода. команды не будет больше никогда. И когда мы смотрели в эти пустые глаза Тадича, Зиеша, Деликта, Де, Де, Де Йонга, мы понимали, что... Это последний матч Лиги Чемпионов, когда они все вместе на поле в одной команде. И то, как она глупо проиграла этот матч. И это недостаток мудрости. Причем и футболистов молодых, очень много ребят 97-го, там, Делик 99-го года рождения, конечно, тренера. Вот честно. Вот он там еще не был просто. Он на этой глубине еще а никогда шо, шо не был. Что он мог сделать? То есть играть бешпрагматичнейший человек? А, что сделал Тоттенхэм? По большому счету, оба вторых тайма он выиграл. И по игре, и практически ну по счету. Да. Почему? Потому что, ну, во-первых, там были правильные решения кадровые. Сисока передвигался центр. Команда начинала играть, переходила на другую тактику. Они начинали играть 4-4-2, они начинали более активно прессинговать. А Якс допустил, мне кажется, очень страшную ошибку. То есть Тоттенхэм заставил атакующую команду обороняться систэ, много, задолго, систы глубоко даже. И даже не просто сесть. А получилась такая ситуация, что Аякс Якс как бы продолжал вроде как прессинговать, но у них получилась такая история, что вот эти пять защитников, которые э -э, были сзади и пять игроков группы атаки, которые прессинговали, между ними была дыра. Видимо, Тенхак просто не понял простой вещи, что команда устала. Они там же в чемпионате Голландии, на самом деле, там борьба с ПСВ такая, достаточно сложная. И тот, он был готов физически лучше. Вышли эти ребята, которые что-то доказывали, ну, Лукас Моура, что говорить. Наверное, не знаю, когда молились там, за него богами, ему дай этому парню один день жизни, вот, который он будет вспоминать потом всегда. И Бог ему сказал, это будет там, 8 мая 2019 года, потому что можно просто больше вообще ничего не делать, но ты уже навсегда там в этой истории. И Тоттенхэм просто начал их разрывать. Что надо было сделать? Да просто хотя бы, ладно, вы садитесь уже назад, так сядьте уже всей командой. Ну вот сидите там и, я не знаю, и со... минимум пространства сопернику. Не встречать, не прессинговать, как они это же видел, как они как просто, как нож сквозь масло, вот эти вот вертикальный футбол и последний гол. Это шок, потому что я посмотрел повтор. Они проиграли три единоборства. What the fuck is this? После матча я просто так для очистки совести залез на хускор, посмотрел статистику. И меня там вот сразу прям бросился в глаза один показатель. Количество успешных отборов в матче. 35-9. В пользу Аякса. Так. А количество Общих отборов, попыток войти в отбор 58-17. Понятно, что в ту же пользу. Что это значит? Это же не значит, что Тоттенхэм не вступал в отбор и просто игроки смотрели, как футболисты Аякса пробегают мимо. Конечно, нет. Это просто значит то, что Тоттенхэм заставил Аякс весь матч играть в отборе в три раза больше, чем играл сам. То есть играл гораздо более агрессивно. Вот это, возможно, ключевой показатель, который. Може бути, щось нам в этой истории обіцяють. Я взагалі після цього матчу вважаю, що треба реально відміняти це правило виїзного голу. Зараз про це багато говорять, тому що ну, дійсно був би зараз овертайм було б набагато цікавіше. Mm, Ти знаєш, я согласен з тобою зараз. Звісно, це було б для інтриги цікавіше. Але якщо б дійшло до пенальти, то ми б зараз з тобою сказали, що. Жаль, что так все решается. Вообще, эта стадия, наверное, она стала каким-то таким вот показателем чего-то глобального, каких-то тенденций, которые сейчас происходят в европейском футболе то есть какое-то ну, сплошное божевиле, да, когда mm -hmm. э, ну, это все еще началось с э, матчей ПСЖ и Барселоны, но вот тогда оказалось, что это случится раз в 20 лет. Сейчас в, ну, в одной стадии, с разницей, там, в один день происходят два матча, о которых люди будут помнить, там, не знаю, еще через 100 лет. Что происходит? Все играют в атакующий футбол, вне зависимости от того, на чем поле они играют все предпочитают атаковать. Носится, темп сумасшедший, прессингует высок. Да. высоко. А Якс пропустил два гола, не, не стал удерживать 2-2. Он просто понял, что при такой игре сейчас будет 2-5. Они побежали атаковать, и там, ну, забей, зиешь этот гол, ну, все было бы иначе. И при этом команды европейские, гранды, сильнейшие команды Европы, допускают невероятные лажи в обороне. Дуже дивно. Ну ты не можешь супер играть в нападе и супер в защите, всегда какой-то баланс порушивается, когда ты так робишь ставку на атаку. Ну, мне кажется, проблема в том, что это, помнишь, мы говорили с тобой в матче Динамо-Олимпиакос, когда в штрафной площадке центральные защитники не играют по игрокам, они располагаются на одной линии, как бы между в шахматном порядке, чтобы вовремя успеть создать этот искусственный офсайт. Да Просто уже станьте вдвоє играйте конкретно по ігроку, ну, не будет офсайда, но ну, он, по крайній мірі, убежит за спину, не будет этого виходу один на один. Я б відмітив ще одну тенденцію. Ну, в принципі, це похідна від першої. Це ці камбеки, так? Ми завжди раніше жили прикладами там Манчестер Юнайтед mm -hmm. в фіналі з Баварією, там Ліверпуль в Стамбулі. Mm -hmm. І по великому рахунку, так, все, таких легендарних було не так багато. А тут їх з десяток в одному сезоні Лії Чемпіонів. І це показує ну, таку просту істину, що ну не можна здаватися, чуваки. Не можна опускати руки. Можливо, все абсолютно. І от це, мені здається, найголовніший висновок цієї Ліги Чемпіонів, чим би вона не закінчилася. Мохаммед Салах Never give up. Да. Ну і два слова про фінал. Е, я думаю, що. Якби в фіналі був а якс, я б не взявся щось прогнозувати. А так, в принципі, Тоттенхем набагато зручніший суперник для Ліверпуля. Він його двічі вже в цьому сезоні грохнув. Ну і взагалі стільки фортити Тоттенхему не може. Ну да. блін Сіті зараз Аяк, І не Аяксіть Ліверпулю по-більшому, да, двічі підряд. Тому я думаю, що Ліверпуль має спокійно розбирати Тоттенхем. Може не спокійно, але розбирати. Говном ти не був, но і до вершини добрався. Как Тоттенхем. Ну, і в этом має бути, наверное, историческая закономірність, що все-таки вот цикл этой команди, клопа, который он строил, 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 і от он її довел, він должен закончиться на вот той самої носії, на которой мы ми сейчас. Тим більше, ну, Лівіверпуль цей ну, він заслуговує на хоча б один титул в цьому Конечно. сезоні. Так, ми розуміємо, що в АПЛ буде дуже важко, і ну, тут він мусить брати своє. Єдина проблема, це те, що... Цей Ліверпуль абсолютно не Да? Він може створити гол е, рігі, mm -hmm. а може створити ляп Каріоса. І от в цій непередбачуваності і сила, да? і слабкість цього Ліверпуля. Команда без деле, слабих місць. ще вернуться на полі Салах і компанія серйозна банда. Твій прогноз. Ну, я ставлю на Ливерпуль, конечно же, да, и мне кажется, что все-таки в основное время, но не будет там разгрома однозначно. Оба тренера отлично знают друг друга, обе команды прекрасно друг с другом знакомы, в плане э, страсти ее будет тоже поровну. Индивидуальное мастерство, наверное, что все решит. Вот. Народ, если вы там кто-то из вас, что Тоттенхэм выиграет, пишите в комментах свои аргументы, буду очень интересно почитать. Да, что... да, пишите в любом случае. Даже те, кто считает, что Ливерпуль просто... Чем вообще прекрасна, мне кажется, Лига, Лига Чемпионов? Тем, что наши подписчики, наши зрители на самом деле, они разбираются в этом деле не хуже, чем мы. Поэтому интересно ваше мнение по этому вопросу. Ну и пишите, если хотите, чтобы мы после финала тоже вышли и обговорили. Ну, як завжди, ваше запитання. Багато хто питав про е, трансфер Петряка. Що ми з цього приводу думаємо, знаємо. Ну, е, дійсно, давайте по порядку, що там взагалі відбулося? Петряк перейшов в, в стан головного конкурента Феред з якою у них зараз принципові yeah, стосунки. В турнірному, плані, в турнірному да. плані. Так, тому порівняння є якісь з Мораюсом, який перейшов з Динамо в Шахтара, але вони не зовсім коректні. Тим не менше. В Угорщині, і навіть нас Петрика почали хейтити, що він продався, да? що він пішов за більшу зарплату. Е, ребров його взагалі там виключив зі складу. Я так розумію, до кінця сезону е, в роздягальні там його номер закресли. Коротше, такі якісь негарні чутки ходять. Насправді ситуація набагато складніша, тому що е, долю Петрика вирішив не стільки сам Петряк, скільки Шахтар. Він належить Шахтарю, він був ще в оренді. Що робив Ференц Варош весь цей час? Він спочатку зробив пропозицію викупити Петряка. Здається, за один мільйон Це Шахтар хотів 2 мільйони. Ференц Варош не захотів платити такі гроші, розраховував, що може він там візьме якось його в оренду знову. І дотягнув до останнього моменту, коли вже з'явилась пропозиція відділтону, яка влаштувала Шахтар. Тоді Ференц Варош теж вийшов з аналогічною пропозицією, ну але вже фактично було пізно. Петряк вже домовився з відеотоном. Петряк не міг відмовити відеотону, тому що він фактично ризикував повернутися в шахтар. Так ну відмовить відеотону. Ференсвароша пропозиція, якщо вона була б не задовільнила шахтар, і все. Повертаєшся назад після оренди. Якщо ви одкажетесь, ані вас зарежуть, як в такій ситуації взагалі можна в чомусь звинувачувати. Петряка я чесно не розумію. Дело в том, что Петряку пришлось принимать решение в условиях дедлайна абсолютнейшего. У него на руках были два предложения. От Видеотона и вот это вот поспешное предложение Ференцвараша, Худшее по условиям личного контракта. Петряк предлагал компромисс Ференцварышу. Он бы все равно потерял бы в зарплате по сравнению с Видеотоном, но остался бы в Ференцварыше. Ференцварыш на компромисс не пошел он не стал поднимать сумму той зарплаты, которую предлагал Петряку. То есть Ференц справедливо звонувачивает Петряка, что он продался, ты так хочешь сказать? Ференц сделал предложение заведомо худшее по условиям футболисту, которого пытался на самом деле взять в аренду изначально. Вот и все. Мне аж, кажется, еще какие-то пропозиции были. Да, по нашим данным еще интересовались команды из Германии, насколько я слышал, еще из Бельгии и Франции. Но э, у этих команд Петряк был в шорт-листе не первым номером. В видеотоне ему предлагали конкретно место в основе. То есть, по сути дела, он сделал выбор в пользу видеотона. По этой причине. Тем более не надо переезжать и менять страну, где он уже адаптировался. Да, мы дали Вадим Карпанку, запутая еще там супрягую, чему он не играет, даже за дубль. Ну, дивіться, наскільки я знаю, супрягу брали не по бажанню так, чи не по протекції Хацкевича. Тобто це був такий дій, договірняк, трансфер між Суркісом і Коломойським. І Хацкевич, мені здається, зараз всім показує, що він дуже не любить, коли йому нав'язують гравців. І всі ці гравці будуть не в основі, м'яко так. він так розправився зі всіма бразильцями Краснікова, він так зараз вчиняє з супрягою. В принципі, це хороша риса, така принциповість для тренера, але по факту страждає гравець. так? Я думаю, що розбірки треба тренеру влаштовувати з менеджментом, а не відбувати це якось на команді. Вмісти з тим, треба розуміти, що у Супряги була травма, і зараз йому потрібно, всего, для себе определитися, він хоче отримати місце в основному Динамо чи ні? Якщо він хоче, йому потрібно підійти до тренеру і спросить, що вас не устраивает. Ви мене ставили проти Аякса в основному составі. Чому зараз я. играю в дубле. Почему сейчас в конце сезона, когда можно его ставить и дать ему хотя бы какой-то шанс, его нету и близко в составе. евген Кубичка спрашивает, помог ли бы сборной Дмитрий чегринский Ну вопрос, очевидно, базируется на том, что Дмитрий достаточно успешно и регулярно играет сейчас за свой клуб в Греции. А у нас Такие проблемы в сборной с центральными мажахисником, накроешь. Да, давайте просто сразу поймем, какие преимущества и какие недостатки у Дмитрия Чигринского. Это игрок с головой, с хорошим выбором позиции. У него есть первый пас. Он хорошо играет на втором этаже. Его главный недостаток – это отсутствие стартовой скорости. Это то, что невозможно нивелировать и компенсировать со временем. Это дано либо не дано природой. В свое время, кстати, насколько я помню, у Вячеслава Грозного в Запорожской металлургии, где он заиграл, для него была специально придумана система опережающего мышления, когда он за счет предвосхищения ситуации выигрывал это самое время, которое ему потом не хватало из-за недостатка скорости. Сейчас, когда Диме уже 32,5, да, нужно понимать, что в сборной под него нужен игрок, ну такой как Бурда. Но тоже есть проблема. Бурда и Чигиринский оба правоногие футболисты. Сейчас в тренде, чтобы один из центробеков был правоногий, один был левоногий. Поэтому под него нужно строить игру. Еще желательно так, чтобы опорник постоянно помогал и чуть-чуть ниже располагался обычного. То есть игра Степаненко, классическая. Короче, Склифосовский, да. Ты бачишь его в сбирничине. На каком-то определенном этапе он мог бы помочь, да, если под него построить прямо вот эту вот систему игры. Но вместо Ракитского да, потому что игрок с похожими на самом деле очень характеристиками. Хотя и там не такой гениальный прям пас, как у Ярослава. Я думаю, що все-таки зараз є смысл делать ставку і развивать, наверное, кого-то уже все таки. Наступне питання: чи варто Шахтарю відпускати Ісмаїлі і за яку суму? Ну, враховуючи, що Марлос і Тайсон вже навряд чи кудись підуть, так то в принципі я вважаю, що Ісмаїлі це наступний великий трансфер Шахтаря. І його треба так найближчим часом продавати, тому що ім ісмаїлі вже 29, тягнути Особливо нема куди. Я думаю, що в принципі за нього виручити можна ну мільйонів 35 мінімум. А проблема тільки в тому, що Шахтар якось не готується таке враження до, до цього продажу. Він не готує заміну. Так, є Матвієнко, але зараз Матвієнко на лівому фланзі дуже рідко грає, здається. Тобто не, не наігрується він. Для того, чтобы продать Исмаили. Исмаили без альтернативен, судя по тому, что мы видим. И более того, если учесть, что из двух флангов шахтера, так как хотел бы Фансека работает только фланг Исмаили. Uh -huh. То есть у Болбота там не все пока получается. Убрать сейчас Исмаиля из команды, и это реально потеря в качестве очень большая. они не рискнуть, ты думаешь, на Лигу чемпионов продавать сейчас? Ну, если это будет предложение, которого вообще нельзя будет отказаться, тогда может быть. Да ну его нахуй. Лучше я себе его оставлю. Лана, Лана, не горячись. Народ, на этом все. Пишите в комментариях, как вам наш выпуск про европейский футбол. Давно уже такого не было. И ваши вопросы, конечно, тоже пишите. Не забудьте подписываться, если вы смотрите и уже втянулись. Угу.